Разбудить активность потребителей жилищно-коммунальных услуг сегодня пытается региональный центр общественного контроля. За недолгое время работы активисты провели анализ главных проблем и познакомились с опытом их решения в других регионах. Подробности у Елены Усковой. Более 30 приемов граждан. 150 человек смогли получить квалифицированную помощь. Центр содействия общественному контролю в жилищно-коммунальном хозяйстве работает в регионе с октября и уже подводит первые итоги работы. Четыре месяца это нам позволило обобщить направление жалоб. Основные болевые точки увидеть, которые сегодня мы имеем в жилищно-коммунальном комплексе. То есть мы уже можем сгруппировать те направления, на которые и дать предложение соответствующим ну, Министерству жилищно-коммунального хозяйства, администрациям, куда надо сосредоточить, направить свои усилия. Начисление платы за услуги ЖКХ и их некачественное оказание – лидеры списка жалоб, многие из которых, к слову, уже стали предметом прокурорских проверок. И все же, несмотря на громкие уголовные дела в сфере ЖКХ, специалисты утверждают, что недобросовестные управдома продолжают нарушать права граждан. Нанимателям квартир в Волгограде, например, компании начисляют повышенную плату за содержание общедомового имущества, хотя это постановление было отменено. Поступают многочисленные обращения граждан по поводу того, что выставляется плата за содержание ремонта общего имущества по постановлению, которое на сегодняшний день отменено. А на сегодняшний день управлением инициировано по каждому обращению проведение надзорных мероприятий. В отношении управляющих компаний, которые выставляют плату без правовых оснований. За подобные нарушения недобросовестные управ компании могут быть привлечены к административной ответственности по статье обман потребителя. И такие случаи нередки. Активная позиция граждан, собственников, квартир, по словам общественников, самый надежный метод борьбы с нарушениями. Никто не хочет воспринимать общественность, да, как собственников. Это как бы борьба за власть идет. Кто, кто будет командовать? Да? Вообще управляющая организация или совет дома. Мы заказчики жилищно-коммунальных услуг, да. Вот из-за это идет драка. А нас не хотят признавать заказчиками, потому что это передача как бы власти или полномочий. Форм общественного контроля в сфере ЖКХ немало. Активисты приводят примеры из других субъектов страны. В Рязани успешно работает институт жилищных инспекторов. Есть положительные примеры и в нашем регионе, в областной столице. Так, в Тракторозаводском и Ворошиловском районах Волгограда создано общественное объединение, которым уже удалось выстроить партнерские отношения с управкомпаниями. Своим опытом активисты готовы поделиться. Разработаны алгоритмы действий в спорных ситуациях образцы заявлений. Жильцы многоквартирных домов, уверены специалисты, должны проявлять активность. Как известно, под камень вода не течет. Елена Ускова, Александр Подскребалин, Вести, Волгоград.